Вот Алексей ждет и ищет ученика. Ученика, сподвижника. Кто хочет приобрести наставника в виде Алексея, это один из самых опытных и смекалистых наших мастеров. Звоните, пишите. Сейчас мы делаем, что мы делаем? Меняем подшипники на LG. Мы их запрессовываем уже, правильно? Да, уже. Подшипники уже внутри. Смотрите, берем ключ 1, ключ 2, ключ на сколько, Лёх? 22. Ключ на 22, смотрите. Здесь держим, там идет затяжка. Здесь стоит сразу шайба фиксирующая. Правильно, Лёх? Да. И с этой стороны стоит шайбочка. Ну, это чтобы не слетал подшипник. Все, Чтобы было удобнее. все четенько.